Привет, друзья! Новости в мире звезд в шортс-видео. Бывший муж опальной певицы Ани Лорак женится. Свадьба может состояться уже в эти выходные. Инсайдеры сообщили, что это произойдет под Киевом. Мурат Нарчаджиоглу сыграет свадьбу со своей любимой визажисткой Лилией в одном из загородных ресторанов Киева, сообщается в телеграм-каналах. Сам Нарчаджиоглу уже намекнул на важный день. В сторис он показал фото церкви. Он не стал ничего объяснять, а лишь оставил намеки хэштегами, в которых говорится о лучшем дне в его жизни. Избранница Нарчаджиоглу, визажистка Лилия, также не рассказывает о вероятной свадьбе. Впрочем, она намекнула, что прошедшая ночь далась ей непросто. Она сделала репост мема о важном дне, однако детали избранница бизнесмена не раскрыла. Важно отметить, что экс-муж путинистки Лорак активно высказывался в поддержку Украины, в отличие от самой певицы-молчунки.